Купую предмети старовини на адресі, не, не все влізло. Приємний, глечик зелений, дуже красивий мені. він Так, друзі купую предмети старовини на адресі. Бачите, багато товару. І також люди продають ось такі меблі. Красиві меблі. Под старину такий в гарному стані. Також є такий столик. Теж досить. Прикольний, кому цікаво, дайте знати, я дам контакти людини домовитись, по ціні домовитись. Так, друзі, щойно загрузили ліфт. Товара дуже багато, не, не все влізло, трішечки навіть спітнів, поки грузив. Так, друзі, завантажив автівочку, якщо чесно трішки втомився, тут великий є сервіс, кахла, а всі центри, всі центри тут в мене тут бачите, Ну, зараз все покажу більш детально. Так, Друзі, привіт! Зараз я покажу, що вдалося купити на адресі. Це дійсно була мега закупка, і я вже не пам'ятаю останнім часом, коли в мене були такі адреси. Зараз поділюся усім. Також сьогодні і в крамницю було декілька приносів приємних таких. Ну, зараз поділюся. Усім приємного перегляду. Одразу одразу прошу підписатися. Протиснуйте вподобаєчку і залишите комент, друзі. Це дуже важливо для мене. Це допомагає розвідку каналу. Так, ну, що принесли сьогодні в крамницю. Так, принесли ось такий самовар розписний. Це київський фарфоровий завод. Але ж маю, має він такий схол. Так, купив я його. Зі сколом за 200 гривень. Друзі, не ругайте мене, якщо б скола не було, дав би в рази більше. Але ж зі сколом, тобто більше давати сенсу немає. Також принесли ось таку купальщицю. Ми її купили за 400 гривень. Це у нас Київ. В мене тільки раз була така статуєтка. Тоже там була ситуація, продав на барахолки, не встиг зняти з Віоліті. Потім і на Віоліті її купили. Ну, таке буває часто. Так, і купив трішки карало. Тут 10 грам, він досить дрібний. Купив за 200 гривень. Так, і що вдалося купити на адресі? Так, Почну з такого. с габаритного, чтобы не забыть потім. Вот такой меч, досить важкий. Ну, он большой, очень большой, эффектный, металлический. Вот такая подставочка под него, чтобы одразу на на стену вешать дуже зручно. Так выглядает очень прикольно. Також моим по мечам сувенирные мечи японские катаны. Так, солевой ночничок. Солевой ночничок. Потом вот такой набор расписных столовых приборов деревянных. Ну, такая тема Не зовсім популярна. Не знаю, де їх продавати. І на Violet вони нікому не треба, і на eBay таке не купують. Ну, десь буду продавати. Так Тому що я, ну, вже коли за все домовився, це потім я випросив в подарунок. І людина мені подарувала, за що їй велика подяка. Також купив тут 6 тарілок таких, Японія. И комплект тут кахла сервис столовый на 12 персон, але ж там не зовсім він може Цілий тому що може які каких-то тарелок не вистачає Які то в комплекті чашечек 6 то є, Уже їх должно бути 12 чашечок, а їх в мене тільки 6. Ну, тим не менш, дуже цікавий такий сервіс. Кому цікаво, звертайтесь, домовимось. Так, йдемо далі. По вазах. Кстати, там в мене одна підписниця хотіла купити розписні тарілки. E -е, щось. Не виходить на зв'язочок, дайте знати. Якщо вам ті тарілки ще потрібні, дайте знати. Ви зрозумієте, за які тарілки йде мова. Декілька цікавих ваз київського заводу. Ця розписна ваза Київ. Ну, Невеличкий розмір. І ось така. На вибор візьміть, ну вони всі шотки ще. Окей. Да. все. А сейчас скільки? Три 3,300. Ну, якщо дві будете брати, дивиться, якщо дві будете брати, буде дві за 6500. Така півтори дівчинка. Ну це не радянський союз, це Європа. Всі да, да. по тисячі в середньому. Почув. Так, я став. Так, да, ось така цікава ваза, погана, що невеличкого розміру. Було б ще цікавіше. Ось така ваза майоліка. І знов таки київська ваза. Ну Невеличка така теж розписна. Скляна тут, по-моєму, чешське стекло. Свечник майоліка, Чайничек півник. Такий чайничек городниця, теж розписний, цікава така конфетниця. Бачите, яка красива. Ну, у нас я таку не встрічав. Чоловік. какое-то время жил в Казахстане. Я думаю, это ихняя какая-то местная вот керамика. Ну и опять же наша Василькийская майолика. Вот такой приемный глечик зеленый. Дуже красивый. Мне он дуже сподобался. Так, электросамовар. Ну, такой, звичайный, так скажем. Так, тут, по-моему, ничего не забыл дему далее. Так, а теперь пройдемся по центрам. Что попалось самое интересное? Вот такой чудо-зверь. Это антилопа. Чудо-петух. Чудо-цыганка. С чудо-цыганом. Шучу, друзья. Вот эти три предмета самые чудесные из этой закупки. Цыганочка, антилопа и чудо-петушок есть дарственная надпись. Но она выводится. Выводится либо ацетоном, либо белизной. Ватка и немного усердия. 10 минут и надписи. Ну, не скажу, как и не бывало. Все равно останется небольшой намек. Как бы пятнышко такое. Но удалить ее можно. Так, дальше. Караси Адарка. Адарка целая. У карася по классике отбиты пальцы. Это уже как бы по обыкновению. Две статуэтки Садко. Садко тоже один беспалый. Садко беспалый. Вот. Безымянного нет. Э указательного нет. Но этот целый у меня Садко. Прям редкость, когда попадается Садко целый. Большая редкость. Так. Э вот эта барышня у меня уже я не знаю, какая она по счету. Тут пятеро их. Тут две восьмая, восьмая всего всего восьмая так э -э чайные ложечки мельхиоровые конфетница стекло вот такая плакеточка Тарас Шевченко очень прикольная, ранняя видно 50-е года или 60-е плясунья маленькая пойдет к подружкам Два сапожка, вазочки, такая трубка, еще одна стеклянная ваза, очень интересная, красивая, миниатюрная. Кто живет в смарт-квартирах, рекомендую. Конфетница хрусталь и еще маленькая вазочка и корница, наверное. Так, тут у нас с новосельем. Ну, такая универсальная надпись. Это у нас добыш. Цвет интересный кобальт. И также, также чашечка мальва. В хорошем состоянии, но без блюдца. А мама недавно продала три блюдца через магазин по 200 гривен. Теперь будем этим покупателям продавать чашечку отдельно в три дорога. Часы, голова какого-то демона. Ну, если честно, меня жена ругает за такие предметы. Не знаю. Как вы относитесь вот к таким мордам? Дальше взял вот такие сувениры. Ну, понятно, мне их фактически отдали в подарок. Такие предметы тоже покупают охотно на барахолке. Вот это деревянный э, слоненок. Еще слон с жабой. Дракон. Ну вот такое. А, и еще вот такая курочка такая. Керамическая. Ну, достаточно красивая. Хвостик такой у нее непобитый, хороший. Овчарка, медвець балалайка, городниця ще курочка. І мальчик з дівочкою отакі от. З щенком. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую. Что у нас тут по скорбам? Бижутерию я все оценивал. В общем, за всю закупку друзья, как вы думаете, сколько мне удал... заплатил, сколько я заплатил, за сколько удалось это все купить? То есть мы сначала встречались с человеком, посчитали все, я озвучил цену. Они с женой еще какое-то время помониторили до вечера. Ну и сказали: типа, все нас устраивает. Твоя цена. Понятно, что я ниже интернета дал цену, но они увидели по интернету, что я объективно оценил. Чтобы и мне мой интерес был, но и их не обидел. Так. По бусам. Вот такая нитка. Это у нас плавленый янтарь. Достаточно крупная. Тоже плавленный янтарь. Браслетик. И еще раз янтарь. Вот такое на мысто. Дальше это тигриный глаз или как там, чей глаз, друзья, подскажите, не силен. Такие бусы похоже на стекло но тяжеленькая для стекла тоже не знаю что за материал вот нитка мне нравятся эти камни форма хорошая бочоночки нестандартной формы бусики. Это все товар для барахолочки. Гляньте, какая жирная нитка. Класс. Я вот со временем начал получать эстетическое удовольствие от бижутерии. От женской бижутерии. Ну, как бы для меня я вижу уже в этом материале деньги. И то, сколько я могу на ней заработать. Так, это пластик, имитация жемчуга, пластик, какие-то стекляшки или пластик, крашеный что-то. Так, это у нас оникс или опал, я их путаю. Очень красивый камень. Посмотрите, какой крупный, прям светится синим. Красивый. Красивые бусы. Так, ну это что-то современное. Какая-то ракушка может. Точно не знаю. И гляньте, какой набор. Красивенный. Я сначала подумал то, что надо. Что королевский пейзажный янтарь. Но, увы. Это просто какая-то не знаю похоже, мне кажется, хотели сымитировать янтарь. Есть бусы, есть браслет. По застежке можно понять по карабину, что предмет не старинный, достаточно такой уже там после 90-х. Годов. Хотя могли перевязать, но думаю, никто их не перевязывал. Это уже такие более современные бусы. Но этот товар хорошо покупают на барахолке. Так, друзья, мне очень интересно ваше мнение, как вы считаете, за сколько я купил это все, эту закупку. Товара много, долго грузились. Кстати, в процессе загрузки. В процессе загрузки я сломал лифт, но слава Богу, что основную часть мы загрузили. Я с ней спустился. Начал выгружать, и в процессе выгрузки лифт уже как бы не закрывался. Слава Богу, что как бы люди уже час пик как раз был. Очень были недовольны тем, что лифт сломался. Мне пришлось еще один раз подняться. И мы вдвоем с человеком уже спустились там одна ходка, одной ходкой мы управились, типа не, не пришлось туда-сюда бегать. Это очень хорошо, потому что первый раз мы загрузили много товара. Если бы пришлось его полностью ходить вниз-вверх, разгружать, это бы, конечно, спина у меня сегодня была. Мог и не встать сегодня с кровати, так что слава богу. Как-то так, друзья, вот такая закупочка. Побольше таких закупок. Если честно, давно уже не было таких адресов. И я рад тому, что нет-нет такие адреса стреляют. Это очень важно, потому что э, в противном случае заниматься данной деятельностью будет неинтересно. А адрес был, друзья, вот смотрите, вот в этом доме, вот напротив. Видите? Вот в этой девятиэтажке. Кстати, впервые покупаю именно в этом доме что-либо. Уже много домов в Борисполе. где я был на закупках, в некоторых был по несколько раз, а вот в этом доме впервые. Друзі, кому б сподобалось це відео, обов'язково підтримайте мене підпискою, коментам та вподобайкою. Всім добра, слава Богу, слава Україні і велика подяка нашим захисникам.